Доброго всем дня. Автомобиль Volvo XC90, двигатель 2.5 турбобензин. Хотел бы показать, как при холодном пуске происходит свист в зоне турбины. Заводимся. Вот обороты немножко подупали, немножко повысим обороты, посмотрим или есть свист. Вот как видите, при повышении оборотов свист пропал. Прогрелся двигатель и все пропало. Сначала думал, что турбина. Посоветовался с людьми здесь. Ну, как оказалось, выпускной коллектор. Прокладка выпускного коллектора. Так что, ребята, не спешите с выводами по поводу турбины. Сначала просмотрите на предмет утечки выпускной коллектор, который находится сзади двигателя. Всем удачи!